все началось со звонка. Наши друзья Джоэл и Майк отправляются в путешествие и зовут нас вместе с собой. Мы, естественно, соглашаемся поехать с ними, ведь наша жена – бревно. Но путешествие идет не по плану. На нас нападают хищные звери, из-за чего мы разделяемся и теперь должны найти своего пропавшего товарища. Но так как я не особо опытный в путешествиях, Джоэл отправляет меня в безопасную пещеру, а сам собирается пойти искать Майка. Нам очень страшно идти туда в одиночку, однако Джоэл сказал, что будет поддерживать с нами связь через рацию и подсказывать, что нам делать в тех или иных ситуациях. Прокрадываясь по кустам мимо волков и чудом избежав встречи лицом к лицу с медведем, нам удается добраться до той самой пещеры. И здесь я наконец-то могу немножечко передохнуть и дождаться Джоэла. Как раз в тот момент, когда я пополнял в пещере запас воды, я услышал чьи-то шаги. Это оказался Джоэл. Он не смог найти Майка, и мы решили немножечко посидеть здесь, отдохнуть и перекусить. Джоэл научил меня создавать костер, и мы решили пожарить здесь колбасу. Однако, видимо, запах еды привлек к нам незваных гостей. Спрятавшись, я наблюдал, как медведь методично уплетает нашу последнюю еду. К счастью, нас он не заметил и, наевшись, ушел. И даже оставил какие-то остатки еды, пожеванное медведем мясо. Фу. Подумав, что медведь ушел и больше не вернется, мы решили лечь спать. Но не тут-то было. Медведь вернулся, когда мы спали, и нам пришлось бежать. Теперь мы разделились даже с Джоэлом. И вот теперь уже начинается наше путешествие. Очнувшись после падения, мы поняли, что теперь мы одни, и нам придется как-то выживать. Нам нужно найти убежище, к тому же мы замерзли и проголодались. Первым делом я отправился к двери, которую видел прямо напротив себя, когда встал. За ней должен находиться горячий источник, что очень кстати, ведь мы замерзли. А в ящике возле двери нашлись припасы. Среди них консервированная фасоль, сигареты и металлолом. По крайней мере, от голода мы пока что не сдохнем. А вот дверь к источникам оказалась закрытой, так что придется идти другой путь. Главное не замерзнуть по дороге. Ну или не закончить, как этот бедолага. По дороге к маркеру встретил парашютиста, который явно дольше всех летел до земли. Не, ну посмотрите на него. Время идет, а его ноги еще даже не коснулись земли. И я наконец-то добрался до горячего источника. Так что можно немножечко погреться и передохнуть, прежде чем идти искать какую-нибудь крышу над головой. Думал я, но тут вдруг Джейкоб с ребятами из сумерек подошли погулять. Убегая, я наткнулся на домик, но мой персонаж был слишком толстым и сломал под собой бревно. А я ведь его даже не кормил. От полученной после падения травмы и всего пережитого за этот день, мой персонаж начал видеть какое-то дерьмо. Не, ну вы видели? Это был олень без кожи, который растворился в воздухе, пока мычал. Наконец-то добравшись до убежища, я решил разжечь костер, чтобы немножечко согреться, но он почему-то не работал. Как оказалось, это из-за того, что у меня было задание проверить хижину. Покопавшись в вещах, я нашел шину на ногу, использовав которую я вылечил травму, полученную при падении. После чего у меня наконец-то появилось задание разжечь костер. Поставив пару консервных банок разогреваться на огонь, я зажег костер. После чего с чистой душой лег спать, оставив еду разогреваться на огне. Как оказалось, за сегодняшний день я пережил слишком большой стресс, что нанесло мне психологическую травму. К счастью, как именно будет проявляться эта травма, разрешили выбрать самому. Вот бы в жизни тогда. Я выбрал самую безобидную, на мой взгляд. Проснувшись, удивился, что моя еда не сгорела, но уже практически остыла. Выполнив пару обучающих квестов по крафту, я получил задание найти свои вещи, которые потерял. Этим я и занялся. По дороге нашел следы медведя и человека, но решил оставить это на потом. Сначала нужно вернуть свои вещи. Нашел горячий источник, а возле него гриб чаги и соль. Мои вещи оказались не слишком далеко от моей хижины, а ночью я так долго шел до хижины, потому что ходил кругами. Забрав свои вещи, я услышал неподалеку какой-то звук, и, конечно же, решил проверить, что там. Звук доносился из этой огромной ямы. Поэтому, скрафтив веревку и привязав ее к огромному камню, я спустился в эту яму. В яме нашел рацию, пару батареек и сундук с всякой мелочью. Решив поискать друзей, мы отправились в пещеру, находящуюся здесь. Собрали немного мха, познакомились с Йориком, наполнили флягу текстурой земли и, облутав еще пару сундучков с припасами, выбрались наружу. Так как мой персонаж немножечко устал и подзамерз, я решил отправиться домой.
В хижине я развешал свою одежку на сушку, разогрел немножко еды и снова лег спать. Проснувшись, я собрал с сушки свою одежду, избавился от лишнего груза в рюкзаке, запасся едой, сгоревшей за ночь на костре, и отправился исследовать найденные ранее мною следы. Возле разрушенного дома нашел железную дверь, но она оказалась закрытой. Но я нашел другой вход с обратной стороны. Внутри нашел записку, в которой говорилось, что кто-то что-то спрятал возле хижины лесоруба. Еще тут было много лута, в том числе и нож для разделки туш, а еще рецепт джема и тепленькую меховую шапку. И самое обидное то, что я не взял вот эту вот кастрюлю. В будущем мне придется за ней вернуться. Выбравшись из подвала через ту самую железную дверь, я отправился дальше по следам. И вдруг увидел своего товарища по ту сторону полуразрушенного моста. Но меня это, естественно, не остановило. Не, ну что может случиться? Ну в самом деле, ну не упадет же он. И на этом мое выживание закончилось. Да шучу я, шучу. Это же не из этой игры, вы чего? Мы, конечно же, выжили, иначе быть не могло. Оказавшись на уступе, мы увидели, что нашего друга там уже нету. Я, в принципе, думаю, что его там и не было, а это все просто галлюцинация. А иначе он бы обернулся, он бы услышал, что мост падает. Просто по дикой случайности, именно на этом уступе оказалась расщелина, через которую мы можем отсюда выбраться. Да еще и золотой топор и немного всякого металлолома. Перед самым выходом из пещеры нас ждал волк. Я мутузил его как мог, и лишь через какое-то время заметил, что ни мои хп, ни его не уменьшаются. Оказывается, это было обучение, и мне нужно было дважды от него уклониться. Закончив боевое обучение с волком, я начал прорубать себе путь на свободу. Пришлось, конечно, попотеть, но дерево, заграждающее выход из пещеры, упало. И очень интересно разбилось сразу на бревнышки, которые после одного удара сразу же превращаются в дрова. Найдя путь к своей хижине, я сразу же немножко облегчился, а то я был перегружен, и скрафтил себе на столярном верстаке чашку и миску, они нужны для крафта еды. Но, как оказалось, этого недостаточно, и мне нужна еще кастрюля. Та самая кастрюля, которую я не взял в том подвале. Разочаровавшись, что не смогу погреться чаем, решил улучшить свои перчатки, может хоть так смогу согреться. Запасся едой и отправился искать сигнал при помощи рации, но об этом уже в следующей части.